Легкое дыхание. Так, раз. Ты сколько капсулок ложишь? Я 2. Тут же по 2 штуки через каждые 4 часа. По 2 штуки через каждые 4 часа. И что ты туда еще добавляешь? 1 ореха и 2 подарки. Черный орех 1 штука. Да, Подарка 2 штуки. Черный орех, 1 подарка. Ой, черный орех 1 штучка. Угу. И 2 поударки. И так они хорошо будут действовать на воспаление. Ну, когда я весной заболела, тогда я 3 подарки, 2 черного ореха и 2 этого, как его называть? Ай, что это таки? Горячие. Все. Вот. И получается, что когда системно пить продукцию, тогда результаты получаются. Це я весною убедилася, що получается, если через каждые 2 часа подарку черный орех и легкое дыхание, то у меня сильнейший кашель был, сильнейший бронхит. Вот. И через 2 недели все прошло. Так что я дуже довольна, что есть у нас легкое дыхание, хорошо действует на легочную систему. Да, но цей чай надо пить так, чтобы все выпить. Надо мешать и все выпивать. С осадком. Лена, расскажи, у тебя дочка тоже пьет легкое дыхание? Твоя, ну, в Да, случае. да. Сколько лет девочке? 6. 6 лет девочки. Легкое дыхание, я ей 1 штучку в день давала. Вот. Ну просто когда я увеличила дозировку, там есть этот корень, хрен там есть. И он бывает у детей раздражает. А в каше ребенку я еще давала красный клевер. Красный клевер для детей очень хорошо влияет при кашле. Ну, там он липу чистит, и при кашле хорошо, отхаркивающий эффект есть. Вот. В каких дозировках деткам давать? 1 штуку 3 раза в день красного клевера. Угу. А легкое дыхание надо смотреть по ребенку. Вот бывает, что подходит, бывает нет. Вот если нет раздражающего такого кашля, то получается, что легкое дыхание 1 штуку 3 раза спокойно может давать. Потому что у меня одна женщина, то она давала своему внуку, и у него ушел этот кашель. Давала в растворенной воде или целую капсулку? В растворенной воде. Тоже. При простуде лучше растворенной воде. Но если человек не может, то я просто медом еще себе подслащиваю. Ну, не в чай, а в прикуску. Немножко меда, а потом вот запиваю чаем. А, он горьковатый? Ну, смотря кому как. Если первый раз спит, то, конечно, может что-то... А если концентрированная дозировка, тогда оно получается, что больше, да? Если 1 штучку подарки растворить, так его можно легко выпить. А если 3 штучки, то он немножко с горчинкой. Вот. Но легкое дыхание вкусное на вкус. Пробовали? Нет. Надо попробовать.